С помощью этого рецепта даже самый сильный кашель уйдет за вечер, и антибиотики не нужны, проверенный на 100% рецепт. Кстати, бесплатные консультации и авторский сборник рецептов найдете в моем телеграм-канале, ссылка в профиле. Нужно взять 1 столовую ложку меда, добавить немного растительного масла, посыпать муки. Готовим тесто, которое можно будет скатать в лепешки, нагреть на батарее, накладывается на грудную клетку, на спину. Делать такую процедуру нужно за 2 часа до сна.